Тема урока «Природные зоны Земли». Природные зоны – это пояса растительности, которые формируются в зависимости от соотношения тепла и влаги, а их название соответствует господствующим типам растительности. К примеру, на данной карте мы видим много-много цветов разных, да? И в основных обозначениях тут написано, какой цвет что обозначает. Итак, так как климатические условия изменяются от экватора на север и от экватора на юг, от экватора на север и от экватора на юг, то и природные зоны повторяются в обоих полушариях. То есть смотрим, мы видим по два цвета с двух сторон полушария, да? Экватор, линия экватора 0 градусов, и с двух сторон видим, что оранжевый цвет саванны есть. И тоже в двух полушариях мы видим, например, что есть желтый цвет лесостепи и степи как в северном полушарии, так и в южном полушарии. Итак, первая природная зона – это влажные экваториальные леса. Они охватывают Африку, Индонезию, Южную Америку. Находится область вечнозеленых влажных лесов. Здесь много осадков, высокая температура в течение всего года. И произрастают такие многообразные растения, которые имеют необычные, яркие, необычные по форме цветы. Пальма, тюльпановые деревья, орхидеи. Также известный нам банан. Самое удивительное то, что банан является травой, но только таких гигантских, больших, крупных размеров. Дерево гевея вырабатывает такой млечный сок, который наполовину состоит из натурального каучука. Используется для автомобильных шин, подошв для обуви, предметов гигиены. Сейба растет в Центральной Америке. В основании ствола сейба образуются многочисленные корни, которые тянутся по поверхности почвы на несколько метров. Плоды сейбы выстланы изнутри множеством шелковистых волосков, которые человек использует вместо ваты. Из животных тоже разнообразие. Здесь в этих лесах находят пищу разнообразные копытные животные, как дикие свиньи, рапиры, олени, капибары, на которых охотятся дикие кошки, такие как леопард, ягуар, также анаконда и питон. В кронах деревьев множество птиц и обезьян. Следующая природная зона – это саванна. Это здесь сухая жаркая зима и влажное лето. Находится между тропиками, лесами и пустынями Африки. Это огромные такие травянистые равнины, которые заняты злаковой растительностью, среди которых встречаются одиноко стоящие деревья. Вы, наверное, видели по телевизору. Из таких растений в саваннах произрастают злаки, как слоновая трава, а из деревьев чаще встречается баобаб. Это такое большое дерево баобаб. Считается 8-м чудом света, не очень высокое, но диаметр ствола может достигать до 9 метров. Животные растут, встречаются травоядные, такие как антилопа, зебра, жираф, слоны. В свою очередь на них охотятся такие хищники, как львы, гепарды и гиены. Третья природная зона – это пустыня. То есть пустыня – это песок. Переносимый ветром песок образует барханы и дюны. Здесь мало осадков, большое испарение, лето жаркое и зима теплая. И самая большая пустыня мы знаем какая? Правильно, пустыня Сахара. Кроме этого есть такие пустыни, как в Австралии большая пустыня Виктория, в Азии Каракум и Кызылкум. Из растений, благодаря тому, что длинные корни и плотные, с мелкими листьями, нередко превращаются в колючки. Пустынные растения существуют в условиях высоких температур и недостатка влаги. Они образуют такой сомкнутый покров и часто растут далеко-далеко друг от друга. Вы знаете верблюжью колючку, да? К тому же саксаул, растение саксаул, песчаная акация,
и верблюжья колючка. Живущие в пустыне животные способны не только быстро перемещаться, но и подолгу обходиться без воды. Это прежде всего ящерицы, змеи, черепахи, также некоторые насекомые. Среди копытных здесь обитают джейраны и верблюды. Они за всю выносливость и надежность их называют кораблями пустыни, да? Потому что могут дольше времени обходиться без воды. Следующая природная зона – это степь. Тут недостаточно влаги, много тепла, засухи, сухови и пыльные бури. Кстати, наша Гагаузия располагается в степной зоне, называется Буджакская степь. И встречаются здесь в степных зонах такие растения, как типчак, мятлик, полынь и тюльпаны. Из животных степей встречаются степная лисица, степная кошка, из птиц дрофа, степной орел и жаворонки. Широколиственные леса, теплое продолжительное лето, мягкая зима и достаточно таки хорошее увлажнение. Здесь лиственные деревья образуют лесной пояс умеренной зоны, который тянется через всю Евразию, от Западной Европы до самого Дальнего Востока. А также, если посмотреть через всю Северную Америку, если посмотреть на карте. Если лиственные и хвойные деревья растут вместе, это мы называем смешанный лес. В этих лесах растут такие деревья редко, потому что сюда попадает много света и образуется такой густой подлесок из молодых деревьев и кустарников: дуб, граб, бузина. Из животных в широколиственных лесах больше всего диких копытных: зубр, косуля, олень. Кроме них здесь обитают заяц, волк, бурый медведь. Так, тайга. Здесь сильные ветра, короткое прохладное лето, много озер и болот, полярные ночи, день. Занимает тайга обширное пространство северного полушария, Евразии, Северной Америки. То есть тайга – это хвойные леса. Ель, пихта, лиственница. Из животных соболь, рысь, волк, бурундук. Тундра. Близко к полюсу располагается, полярный день, полярная ночь. То есть когда днем ночь, и ночью ночь. То есть светло всегда. Вечная мерзлота здесь и мало тепла. Безлесный ландшафт, то есть без леса. Растительность тундры: низкие растения, стебли у которых и корни мелкие, и листья тоже мелкие. Морожка, карликовая ива, мхи, лишайники, береза. Из животных северный олень, полярная сова, гагара, белая куропатка. Арктические пустыни – это в Арктике и Антарктике образуется такой особый ландшафт, который называется арктическая или полярная пустыня. Этот ландшафт отличается скудной растительностью, то есть мало растений. И здесь среда такая: вечные снега и ледники, холодная суровая зима, низкие температуры, ветра, и лето тоже холодное. Из растений такие встречаются, как полярный мак, лишайники. Животные в основном такие вот птичьи базары, многочисленные птичьи базары, да, на которых гнездятся кайры, чистики, чайки. Из животных лемминги, песцы, овцы-быки и белый медведь. Белый медведь. Здесь именно белый медведь. Отличие Арктики и от Антарктики. В Антарктиде водятся пингвины внизу, в южном полушарии. А в Арктике, то есть здесь Северный Ледовитый океан, здесь водятся белые медведи. И чтобы охранять животный мир и растительный мир, ученые создали такую книгу. Красная книга мы ее называем. Составили список растений и животных, которые находятся под исчезновением или под угрозой исчезновения, чтобы мы знали, запоминали эти